Вітаю, ви дивитесь Ютуб-канал РБК Україна. Сьогодні будемо говорити про скандал на Росії. Зокрема, про заступника Шойгу Тимура Іванова його затримали з підозрою в отриманні хабаря. Утім, деякі російські видання вже почали заявляти, що справжня причина арешту Держзрада. Отож, яка може бути причина? Різні версії сьогодні будемо розглядати разом з політичною аналітикиною, головне, головною редакторкою порталу Авто Емпар Ольгою. Курносовою. Пані Ольго, доброго дня вам. Yeah. А, отож, Перше таке запитання Іванов відповідає за закупівлю воєнної продукції. Він керує будівництвом відновленням об'єктів Міноборони Росії, в тому числі на окупованих територіях України. Така можна сказати, годівниця досить велика, і Іванов дійсно був помічений в корупційних скандалах. Зокрема, в нього були і майно в Москві, в Підмосков'ї. Неодноразово його помічали на дорогих курортах і загалом розповідали те, що він, начебто, з дружиною живе. На таку широку ногу витрачає мільйони, отож чи але знову ж таки, ось ці всі скандали вони кількарічної давності. Чому саме зараз не було справжньої підстави? Не могли знайти от, дійсно докази, те, що він там замішаний в корупції, чи можливо дійсно причина не корупція, а озвучили її здебільшого для народу. Ось таку версію. Корупція також знаєте, кров російської власті. Да, без коррупции не происходит ничего. И, конечно, не случайно Иванова называли кошельком Сергея Шойгу. И, по большому счету, тот объем денег, который проходил сквозь него, особенно после начала войны, ну, это просто такое совершенно непредставимое даже это, этот объем. И не случайно сейчас идет обыск в его доме. А его дом, на минуточку, это особняк фон Мек в Москве. Если кто-то из наших зрителей читал «Мастера и Маргариту», то как раз мастер жил, правда, не в этом доме, а в подвале этого дома. А Тимур Иванов решил, что он покруче. И поэтому, когда в 2019 году этот особняк отремонтировали, он, собственно, весь этот особняк в центре Москвы и занял. Поэтому, конечно, тот миллион рублей взятки, которые его инкриминируют, это просто куром насмех. Там сколько через него прошло и сколько задержалось в его руках, это миллиарды, а не какие-то там жалкие миллионы. Что касается того, почему именно сейчас его сдержали. Версии могут быть разные, да, например, важные истории уже озвучили эту версию со ссылкой на их источники в Следственном комитете, что на самом деле его разрабатывают по статье госмена а взятка это только для что называется, для обывателя версия. Но есть и другая версия. Как мы понимаем, 7 мая инаугурация Путина, и после этого будет утверждаться новый состав правительства. И сейчас идет прямо страшная схватка между кланами кремлевскими за то, кто сколько и кого протащит на эти министерские посты, потому что далеко не все министры свои посты сохранят, и каждый клан пытается своих пропихнуть. Иванов вместе со своим покровителем Сергеем Шойгу входит в клан Кириенко, в клан Ковальчука вместе с Сергеем Кириенко. И, соответственно, есть еще одна версия, что Ковальчук решил слишком много откусить от вот этого общего пирога и получил по зубам от Путина. Одно понятно, что такого рода арест без санкций Путина точно не смог бы произойти. Поэтому Путин не только в курсе, он согласовал арест Иванова. То есть, в принципе, можно сказать, что коррупция там же таких масштабов, что сейчас усувають можно сказать, там правую руку Шойгу, чтобы хтось кто-то другой стал на это місце, так? Ну, вполне возможно, что это закончится и отставкой самого Шойгу. Другое дело, что вряд ли его будет увольнять Путин, потому что это не, не в привычках Путина. Например, Сердюков уходил сам после большого коррупционного скандала со своей любовницей. Патому впав не важливо, ж то таким образом, що Шайгубудь винуждені уті в відставку? это означает, означає, що є то и вміст него на это сладке место. Скажіть тоді, будь ласка, од держзрада, що може ховатися під ось таким такою причиною арештою? За що дійсно могли заарештувати Іванова? І чи дійсно ви зокрема розглядаєте таку з версій? Ну, сегодня держишь рада, может быть, все, чем угодно, все, что угодно, можно туда подверстать, потому что в сегодняшней России там тех людей, которых по этой статье привлекают, но это просто на голову не налезает, поэтому что там на самом деле скрывается за этим, но ну, единственное, что приходит в голову, это его плотное общение в последнее время с сыном Пригожина. Но это не потому, что он ему как-то помогал, а он пытался наоборот в ряде стран, африканских в первую очередь, там, где у Пригожина были серьезные авуары, алмазные месторождения, золотые и прочее, прочее, пытался наложить Тимур Иванов на это дело свою руку. Это, конечно, невозможно назвать государственные изменой, но опять-таки в сегодняшней России можно что угодно притянуть при, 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 при к чему угодно. Поэтому э, что там на самом деле за этой формулировкой кроется, сложно сказать. Но, возможно, какие-то контакты, которые у него были с Пригожином, э, возможно, что они. Дружина Иванова також своего часу была радницей Шойгу. Что может быть с нею? Чи також вона может подпасть под арест? Но, по большому счету, сейчас пишут, что в 10 регионах России идут обыски по этому делу. Там уже арестован вместе с Ивановым, по-моему, Бородин, его фамилия, его друг, и, собственно, один из исполнителей его этих схем. Поэтому я думаю, что это только первые арестованные, последуют еще другие как мы понимаем, действительно, есть очень крупные подряды в Мариуполе, и там есть интересы еще одного чиновника Марата Хуснулина. Да, вот как эти интересы пересекались, кто кому наступил на ногу, кто кого подсидел, кто у кого украл деньги. Вернее, как украли это все у государства, но кто кому перебежал дорогу в краже этих самых денег. И, конечно, я думаю, что это только первые арестованные, и там будут еще. Многі тому що слишком много денег, слишком большие об'єми буде на кого все це дело списати. А от ви кажете, що можливо ще багато арештують? Хто можливо наступний підпадає також під арешт? Хабар, не хабар, держзрада, не держзрада, можливо, інший якийсь ось такий вирок. Хто може бути наступним, як гадаєте? Я думаю, что в первую очередь те субподрядчики, которые работали на этих подрядах, через которые выводились деньги, мы же понимаем, что в первую очередь это такие схемы по отмыванию денег. Да? Давайте не забывать, что не только сам Шойгу участвовал во всех этих схемах, но его дочка Ксения, например, она владелец целого ряда объектов, в, на фортах кронштадтских. И, соответственно, и там шли какие-то стройки. Так что людей, которые могут быть завязаны в этих историях, очень много. И опять-таки пишут, что часть пиара Шойгу тоже оплачивалась из тех средств, черного нала, которые вот таким образом отмывались. Ви вже, в принципі, розпочинали говорити, що буде з самим Шою. Чи дійсно, можливо, і його можуть усунути, і якщо так, то хто може стати на його місце? Ну, я думаю, що, скоріше всього, все-таки не його відставлять, а створять умови, щоб він написав заявлення на свою відставку. А що стосується того, хто може стати на його місце, але тут, по великому счету, треба дивитися, наставленников других кланов. Да? Иногда кадровые назначения у Кремля такие неожиданные, что даже в голову не приходят. Ну, собственно, как мы недавно видели назначение Аптейл Алаудинова на должность заместителя министра обороны, на минуточку, да, где этот Аптейл Алаудинов и где Министерство обороны. Однако ж вот он сидит в кресле заместителя. Но, соответственно, есть и заместители у Шойгу, но есть, вполне возможно, могут быть и какие-то новые люди. В конце концов, мы прекрасно понимаем, что одна из причин, почему Путин согласился на это, может быть и то, что Министерство обороны не смогло ничего продемонстрировать на украинских фронтах. Ведь полгода у Украины был недостаток вооружений, и за это время ничего не было сделано. Поэтому вполне возможно, что этот арест а, – а расплата за то, что Министерство обороны оказалось абсолютно импотентным военным в военном смысле этого слова. То есть, в принципе, початок такой чистки, если можно сказать, это как раз через неуспехи э, российских войск на украинской территории, так? В том числе, в том числе. Потому что, чтобы там нам не рассказывал Путин, что у них все идет по плану, на самом-то деле он же не полный идиот, он прекрасно понимает, что ничего не получается из того, что они планировали. И рано или поздно кто-то за это должен ответить, уж точно не Путин. Так дійсно, тому що дивно, бо багато років. Ну, про корупцію говорять вже не один рік, і в тому числі про ось цього Іванова. В принципі, було якесь таке негласне правило. Ти підтримуєш Путіна, значить ти там при владі можеш далі зберігатися. А тут вже ось таке, таке усунення можна сказати. Ну, э, не що корупція є причиной, причиною. Причина завжди другая. Да, мы уже, видите, три причины разобрали, и любая из этих причин может быть реально основной. Потому что, конечно же, вся власть в России устроена таким образом, что на каждого из высокопосадовцев есть огромный чемодан компромата. И чем больше этот чемодан, тем лучше для Путина, потому что значит, человек никуда не дернется и будет выполнять все его распоряжения. Поэтому, конечно, не взятка есть причина этого ареста, а что-то совсем другое. Дякую, що допомогли розібратися в цій темі. З нами була політична аналітикиня Ольга Курносова. Говорили ми сьогодні про Арешт Тимура Іванова, це заступник Шойгу. В принципі, так версії є досить багато. Озвучили нам те, що він отримував хабарі, але насправді версій може бути досить багато різних. Ви прослухали ось наше інтерв'ю. пишіть в коментарях, як, як гадаєте, яка справжня причина арешту. І залишайтеся з нами, підписуйтесь на YouTube канал РБК Україна, аби бути першими в курсі про головне.